Прадед, я тебя помню. Я тебя помню. Я тебя помню. Машенька, связистка, умирала на руках беспомощных моих, а в окопе пахло снегом талым, и налет артиллерийский стих. Из санроты не было повозки, чью-то мать наш фельдшер величал. О, погоны, смятые повозки на худых девчоночьих плечах. И лицо родное, восковое, под челмой намокшего бинта. Прошипел снаряд над головой, черный столб взметнулся у куста. Девочка в шинели уходила от войны, от жизни, от меня. Снова рыть в безмолвии могилу комьями замерзшими звеня. Подожди меня немного, Маша, мне ведь тоже уцелеть навряд. Поклялась тогда я дружбой нашей, если только возвращусь назад, если это совершится чудо, то до смерти, до последних дней стану я всегда, везде и всюду болью строг напоминать о ней. Девочке, что тихо умирала на руках беспомощных моих, и запахнет фронтом, снегом талым, кровью и пожарами мой стих. Только мы, однополчане павших, их безмолвных, воскресить войну. Я не дам тебе исчезнуть, Маша. Песню возвратишься ты с войны.